Народження в UPG, а подарунки отримуєш ти заправляйся та вигравай до 22 літрів пального. Ну що ж росіяни ошуївають в шуї, бо до них там прилітають удари помсти. Просто прицільно день за днем. Не встигаємо проговорювати, як відпрацьовують наші сили оборони за те, що росіяни вбивають нас. Окрім того, КНДР уже нахабні разом з Путіним настільки, що хоче перенаправляти своїх бойових рабів прямо в Україну. Про це поговоримо наскільки ці ошуїли просто зараз. Мене звати Ірина Узлова і з нами Роман Світан, військова. Експерт, плечик-інструктор та полковник запасу збройних сил України, пане Романе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні. Героям слава! Бажаю всім дроєм! Ну що ж, давайте ми послухаємо, як мешканці Російської Федерації такого співнаселеного бунту Шуя вельми літературно, красномовно, барвисто, цілою такою плеядою слів нецензурщини, якої би вистачило на кілька м -м, сезонний турецький серіал. Зустрічали сьогодні дрони Божої волі. І повернемось. Я чуть не родила а, У меня смурашки. мурашки Ой, мамочки Ой, мне сердце плохо, я не могу Да вы зае, ну сколько хватит, а? «Ще один летит? О, обстріл, обстріл, обстріл. летить, летит, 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 летіть і ну що ж, це 112-та бригада Російської Федерації. Скока треба, стока буде. Ответімо їм. Да? І що ще? Що ми маємо розуміти про цей удар? Саме звідти теж запускалися іскандери по сумах на верну неділю. Безбожники. 448 и 112. Две бригады, которые в результате ударов, которых мы потеряли не один десяток наших жизней и больше сотни покалеченных судеб, это как минимум плюс родственники. То есть это только суммы, не говоря уже о Кривом Роге. еще о десятках городов и каждый день в десятковых сотнях поселков по которым бьют россияне, и пока мы не будем э, бить по российскому центру принятия решений, э, по э, Москве, по Московской области, по военным объектам, это от Кремля до рублевских бань уже миллиарды раз об этом говорили, пока не будут туда лететь наши дальние средства поражения, э, все остальное это, ну да, это, ну, для россиян это комариную кушту. Почему? Ну нет, бригада так следующая, отминусовали там по 448. -й. Не один десяток этих охламонов российских вот по, по, родили родили несколько еще очередных оболтусов россияне а от ударов по 112-й, по 112, подшуе по в, в той же. Но это не приведет к остановке обстрелов по мирным городам, по нашим. И вообще по Украине. Что это тоже большой вопрос. Почему только по мирным городам? должны вопросы подниматься. По Украине они бьют, по Украине, по украинской территории. Пока мы не будем бить по центру принятия решений в сердце а россиян, в его О, в Москву. А у них же мозгов-то нет, только в Москве, там на Рублевке какие-то мозги, то большой вопрос российский или а, Так вот, пока туда не достанем эти мозги российские, но они не, не сложатся в обратную связь, так называемую. Ну, нельзя бить по территории чужого сопредельного государства. Это боевые действия, это война. И однозначно должно лететь в обратную сторону. Потому Москва, основное это Москва. Все остальное это второстепенно. Але тим не менше, все одно відпрацьовуємо і теж непогано. А пане Романе, а щось відбувається на Курському підшипниковому заводі? Щось якісь тривожні міроприяття. Глядіть, який величезний стовп диму. Просто такий ядерний нагадує що за завод, і кажуть, подейкують, що тамтешні мешканці ще нікого не народили, але хлопок чули. удар неплохой. Дело в том, что по такого уровня завода, особенно подшипников, это, кстати, очень подшипники любого уровня подшипники, особенно которые для военной техники, это очень сложные изделия. И потому для нас очень важно такие реперные точки вышибать. Вот здесь тут вопросов нет. Очень грамотный удар. То есть конкретно для того, чтобы остановить производство средств поражения. Подшипники практически во всей технике используются. Потому очень важно, недалеко от нас находится. Вообще-то нам надо, конечно, накрывать около 2000 километров до Урала. То есть, вот так, вот так, вот, как вот сейчас мы видим, должны гореть все военные объекты до Урала. Для этого надо достаточное количество средств поражения. А оцей значить подшипниковий завод, де, якщо ще детальніше про нього говорити, і про цей удар. Ну що могло спричинити такий стовп диму? Це якась не маленька кількість безпілотників, чи там таке виробництво, яке чим не вдар, ось таке потім і е, вспливатиме до небес. Я думаю, в Москві. Yeah. Не, не. Дело в том, что э, такого уровня производства э, там технологические циклы включают в себя в том числе э, нагревы определенные ванны, то есть э, это точно металлургия, потому что это подшипники, в конце концов, а это значит э, большое количество э, такого горючего материала, начиная от э, мазута простого в большом количестве заканчивая определенными металлургическими добавками, которые тоже горят, и особенно если не в печах используются, то они дают такой столб дыма. Потому, ну, хорошо горит, и далеко видно, это самое главное, чтобы не только куряне видели, а рядом, рядом стоящие области российские. Та, так, я кажу, що таке, ну може, з Москви, не. А може, і побачили, бо так він, звісно, майорить. А, а наскільки треба разів атакувати такі заводи, щоб там зупинилося геть виробництво? Чи, в принципі, можна непоправну шкоду і за разом нанести? Ну, треба розуміти, чим. Дело в тому, що, допустимо, на поніфти перерабатуючому заводу одного безпілотника достаточно, допустимо, установку предварительної підготовки нефти, і весь завод просто стане, поки цю установку не восстановить, вона доволі такі сложна в эксплуатации, в постановке, настройке, а тем более они ее не производят, а где-то надо будет закупать. То есть есть такие реперные точки практически на любом заводе. Это вроде большой металлургический комбинат, но одним беспилотником можно вывести из строя, допустим, кислородный цех. Просто надо знать, куда бить. Кислородный цех и весь медкомбинат останавливается, потому что без кислорода нет определенных технологических циклов. Та же самая картина и в этом подшипниковом заводе. Один беспилотник может нанести удар только знать куда, и весь технологический цикл просто останавливается без этого. Вот даст Бог, это как раз туда и попало, потому что дымит действительно хорошо. просто шикарно підкорить можуть кілька областей Російської Федерації. Тим часом російські терористи, як повідомляють центр протидії дезінформації, використовують проти України шахеди з отруйними речовинами, такі як Сіс іритант, для того, аби вражати комога більшу кількість людей. Ну вже що тільки ми не бачили, що розриваються, да потім розкидують такі дрібні детальки, які потім вибухають. Тепер бачимо, що ці отруйні речовини як вони до такого здогадуються, що ми маємо розуміти про ці отруйні речовини. Ну, і на загал зараз про ем, ті е, ось такі новації, які росіяни можуть обладнувати свої дрони, які вони запускають знову ж таки по мирних українцях. Ну, дрон це 50 кг а кілограмів дерчатки. Верні, звичайно, менше. 50 кілограм бойової частини, і, в принципі, вона може бути наповнена чим угодно, починаючи від касетними боєприпасами або, тими же, снарядами которые рассыпаются уже после подрыва воздушного подрыва либо допустим тем же тем же любого рода любого рода поражения газом или какими-то средствами надо быть, конечно на данный момент надо будет предельно осторожно то есть россияне сейчас в преддверии 9 мая на, на разные подлости будут готовы а тем более в режиме террористических атак, как раз вот такие террористические механизмы они могут использовать. Они, в, в принципе, по большому счету, они вообще могут э, создать какую-нибудь грязную бомбу, так называемую, и запулить э, по нам. То есть у них отходов э, ядерных достаточно, потому надо быть предельно аккуратным. А сейчас нашим э, спецслужбам, особенно э, полиции и МЧСник, МЧСникам, которые выезжают в места падения. Надо с собой именно радиодозиметры иметь. Это очень важно, потому что россияне могут опуститься до, в том числе ядерного террора. За ними не постоїть, вони ядерний шантаж постійно застосовують різноманітного рівня тактичного, стратегічного а такого, що просто лякає. Ну і тут власне, ну що ж, оце, значить не тільки вшуї ошуїли мешканці цього населеного пункту. А так мені здається, що Кім Чен Ін разом із російським диктатором Путіним оці коротенькі, але товстенькі. Ну один товстенький, інший ще душний, вже щось настільки собі дозволяють, що повідомляє керівник центру протидії дезінформації. При РНБО Андрі Коваленка про те, що Росіяни планують використовувати військових військовий не тільки на Курщині, а й на території України, за словами представника головного управління розвідки Міноборони України Андрія Черняка, який дав інтерв'ю японському виданню NHK, саме для того, аби посилити штурми на Сумщину і Харківщину. Росія може застосовувати ось цей військовий контингент Північнокорейський. А вони взагалі не розуміють, які це може мати дійсно наслідки. Світової реакції, ну принаймні я думаю, що вона буде більша. І наскільки це допоможе їм, пане Романе, посилити ось ці їхні наміри штурмувати Сумщину і Харківщину, про якому говоримо вже не перший ефір, далеко, Ну якщо це не наші українські собаки запросили корейського м'яса в отомщині в за то, що ні поїдають корейських собак, то що російські то вже наїлись його в був на вже там по по лежать где-то пузапад а наши же голодные еще корейского не попробовали. Ну, это понятно, это э, сарказм. А вопрос э, в использовании северокорейских войск, он давно уже стоит. Ну, во-первых, они уже давным-давно были на украинской территории, особенно когда первые заходили э, снаряды. Помните, мы с вами как-то говорили, потому что поставлялись северокорейские первые снаряды, которые без таблиц стрельбы э, с проблемными порохами, то есть там целый процесс был продвижение этих северокорейских, пока не китайцы не вмешались, в конце концов, а часть северокорейских инженеров, которые сопровождали, военных инженеров, которые сопровождали, с одной стороны, еще и техника заходила, снаряды, само собой, они уже давно были под Донецком, в Донецке, по крайней мере, наши партизаны их вычисляли, это еще год-полтора назад было, и потому это для них абсолютно не проблема. Именно в большом количестве, то есть как линейные воинские подразделения в Украину, они еще не заходили. Потому, я думаю, в ближайшее время появятся. Ничего их, в принципе, не останавливает, по большому счету. С точки зрения, допустим, российской конституции, если считать там по их между них, между них нему право, между Северной Кореей и Россией, то они в наши пять областей внесли в свою конституцию. Договор заключается между двумя странами, потому они этот момент обойдут. Есть проблемы с международным признанием, конечно, всех этих делов. Но это уже другой вопрос. А северокорейский пончик, я так понимаю, на все это дело не сильно обращает внимание, потому что думает, что далеко до него. А зря думает, что Украина в свое время производила ракету «Сатана» с 18 больше 11 тысяч километров по дальности. А это, полтора, то есть это в полтора раза больше, чем Пхеньян от нас находится. Если сильно нарисуются северокорейские линейщики у нас на нашей территории, то могут обидеться потом наши на днепряне и, скорее всего, проведут еще раз полный цикл испытаний, подготовки и отомстят. Отомстят не только наши собаки украинские, отыграются на северокорейских солдатах, еще и отомстят, отомстит наша украинская сатана. Когда-то, через какое-то время. Мы же не злопамятные. Мы, украинцы, вообще э, такой мягкий народ, не злопамятный. Отомстим и забудем. То есть никаких проблем не будет. Ну так. але пам'ятати до того, як помстимося, точно будемо однозначно. Ну і песики в нас теж завжди за Україною про Україну. Ну уже бі -бі біля п'яти тисяч російських КНДРівців відмінусовано в двохсотому чи трьохсотому вигляді. каже той самий, згаданий мною Черняк, але інші шість тисяч, які пгнян відправив до Росії, значить можуть продовжувати це воювати. Та ба більше каже представник гур, що росіяни змінили тактику і тепер рухаються групами по одному або вдвох. ну, ці північно північнокорейські війська відповідно теж та ще й побільше, більше, що вони буцімто вже оволоділи сучасною тактикою ведення бою. Ну я не знаю, чи вони звісно оволоділи. Підкажіть, пане Романе, це що, вже якісь там суперпрофі, просто такі, і ото що вони тепер змінили тактику, рухаються групами по одному чи вдвох? Це яким дивним чином має якось підвищити їхні профіти, продуктивність? Ну, раньше они толпой бежали, то есть э, вспоминали, да, это еще татаро монгольская Ига, и, э, да, кочевали, э, так сказать, юртами или целыми селениями, то есть это сначала это было, когда нарвались на наши э, пулеметные очереди, или, допустим, их в которые наоборот хорошо, когда толпой бегают. А вот они пока добегались, откуда-то, в принципе, эти цифры, там, тысячи э, северокорейских. Ошметкова осталось, вот, то эти, которые уже сейчас, они, конечно, обучены. То есть, тут уже надо отдать должное реально. Они получили достаточно серьезный заряд профессиональной профпригодности, по профпригодности от, отработали довольно-таки неплохо. Те выжившие северокорейцы, которые в первых атаках поняли ущербность этой, этой тактики, наступление большой когортой, так сказать, им только вот это коней не хватало, ну и, и луковый стрел тогда, по крайней мере, по первому. А сейчас они, да, они сейчас перешли на тактику малых тактических групп, 3-4, ну один это такой, это скорее всего отбился от стаи называется, а так 3-4 э, северокорейца в основном двигаются, пытаются двигаться, это так и как россияне по большому счету, то есть они в режиме тактического просачивания пытаются зайти в тыл нашим войскам, где-то накопиться, а потом уже разворачиваться, выполнять боевую задачу, и так легче уходить от дрона. Ну, по крайней мере, не так думаю. В ближайшее время, скорее всего, будет перенацелены наши дронщики именно на уничтожение каждой головы российской, там, российской, северокорейской, вражеской, по крайней мере. Сейчас пока еще работают по скоплениям и по военной технике. Достаточно, когда будет достаточное количество дронов, каждого этого северокорейского, э, в этой копии северокорейского кончика, до каждого доберется наш дрон. И, и тогда, тогда, тогда эта тактика она будет просто тоже ущербна. Но на данный момент она, конечно, дает возможность и северокорейцам, и россиянам выполнять некоторые тактические задачи. Видання Таймс цитує командиру полку спецпризначення рейнджери з позивним «Бахча», який зауважує, що останні кілька тижнів їхня роль на прикордоні сумщини більше нагадує роль вогнегасника, тому що росіяни просто таки випробовують нашу лінію оборони, і здійснюють щоденні рейди по селах, намагаючись знайти слабкі місця. А що він має на увазі? Що це ми ліквідовуємо тих, що лізуть постійно про яких ми говорили? Це вогнегасник. Що це за? Роль така і наскільки вони ще довго будуть лізти, потім оці північнокорейці корейці значить, будуть лізти. Вони не розуміють, що в них сил нема, про що і ми говоримо, і різні джерела в міноборони сил на самі суми просто немає. Її скільки доколі? Ну дело в тому, що тактика така. Тобто спочатку методом прощупування, тобто вони пытаються найти направлення, где не буде этого огнітушителя. Ну правильно mm -hmm. говорить в смыслі огнітушителя где-то прорвались. туда выскочили в режиме такой оперативной группы, по крайней мере, потушили, отминусовали этих несколько северокорейцев или россиян и вернулись обратно. Но россияне будут пытаться нащупать наше слабое место. Вот там, где не появится такой огнетушитель, тогда туда подтянется уже большее количество российских или северокорейских войск, потому ну, нам деваться некуда. То есть в таком режиме будем работать, пока там не будет реальной, допустим, не будет уже создана ли реальная линия границы. То есть ее лучше создавать по берегам рек, по высотам протягивать, ну, для того, чтобы было удобнее, по крайней мере, вот таких заброд с востока отминусовывать. То есть это Орда, которая вторую тысячу лет уже лезет на, на Европу, никак туда не долезет. И каждый, каждый поток, каждая новая поколение психоматрица прописывается им, что где-то там у них земля обетованная на Западе есть, вот они прут и прут. Ну, вариантов других нет, придется, придется минусовать. Но для этого надо серьезно вот, новую линию обороны, там, новую границу, новую линию обороны с учетом вот, как раз географических препятствий. Прийнято тут. Ну вчора ми ж говорили про і про Харківщину. Тому рухаємося орієнтовно на Донеччину. Діпстейт розповідає про те, що нам вдалося відновити раніше втрачені позиції в районі населеного пункту відродження, який за три кілометри на південь від Покровська Донецької області. Також ми відтіснили окупантів в районі Дніпроенергії на Новопавлівському напрямку. А росіяни здійснили тактичне просування в районах Надіївки та Сухої Балки. Ну я так наскільки розумію, пам'ятаю з наших розмов. Це важливо, що на півні саме отаке і витіснення. Так? Ну это Покровское направление. Но ну, если смотреть Восточный фронт, так называемый, это такая линия, вернее, треугольник, я бы так сказал. Сейчас Великая Новоселка, Константинополь, Покровск. И вот они пытаются, особенно на левом фланге от Покровска до Константинополя, пытаются продавиться, продавить. Они в районе Покровска у них не получилось. Там наоборот мы их начинаем отрезать, выравнивать они это прекрасно понимают, в районе Шевченко это уже хорошее такое давление создали наши. Это южнее Покровска. И район Песчаного, Котлина, в районе Удачного, с юга, со стороны Успеновки тоже и попытка идут наших войск их подрезать. То есть они прекрасно понимают. Потому начали двигаться чуть южнее. Ну, по крайней мере, сейчас, на данный момент, пытаются южнее не то что обойти, а именно выйти на границу Донецкой области. И там довольно-таки серьезные бои идут, для того, чтобы не допустить их, во-первых, до границы, а во-вторых, не дать возможности укрепить как раз левый, юго-западный флаг. Ну, я думаю, вопрос этот будет там решен. У нас там несколько есть групп, тактических групп, вот одна, одна из которых, допустим, одну из которых генерал Наев руководит, мы как-то с вами рассказывали, Это как раз его заслуга, его группы, они несколько недель назад выбили россияне с той же Днепроэнергии. То есть один из таких серьезных направлений. Сейчас она в серой зоне под нашим контролем, но, тем не менее, выполняет такую задачу. Я думаю, решат вопросы по югу от Покровска. Давление однозначно будет. До 9 мая надо Путину что-то доложить о выходе на границы Донецкой области или захвате Луганской области полностью. То есть они будут, конечно, долбиться в ближайшие месяцы. А мы вами говорили, что они не встыхнут, это 9 Они не рисует... успевают, да, у них не хватает сил, средств для этого. По Луганску у нас очень хорошая позиция, по белогоровке мы как-то проговаривали, там очень хороший, во-первых, ТЛМУ Северский гарнизон, прикрытие Севера, Северский Донец прикрыт, вернее, прикрываются Северским Донцом Севера, ну а с Востока они выйти не могут на... Белогоровку там серьезный карьер, это такое хорошее препятствие технологическое, которое россияне пробиться с Лисичанск, они вышли на Лисичанский нефтеперерабатывающий завод, вот с Лисичанского НПЗ, вот они бьются, опять же, долбятся в эту Белогоровку с востока, никак ее не продают, А это Луганская область. То есть они уже несколько раз докладывали Путину, что полностью взяли Луганскую область под контроль. Путин уже несколько командующих снял за эту брехню но выполнять эту задачу будет. Потому у нас такие две точки ну, серьезные под 9 мая. Это вот как раз Белогоровка, Луганская и район Покровска, Покровска, Великой, Великой Новоселки. Но сил средств не хватает. По югу не хватает сил средств под Покровском, а по Белогоровке наш хороший, то есть хороший укрепрайон там удерживает Россия. Я думаю, удержу, Ну, посмотрим, как оно пойдет. Ну, ви рідко помиляєтеся, тому думаю, що дійсно враховуючи ось такі факти, які на лице так би мовити, а говорите про те, що перевага на нашому зараз боці, що вони там не хотіли. Пане Романе у нас буквально три хвилинки, але сьогодні продовжила Верховна Рада України воєнний стан і мобілізацію загальну ще на 90 днів до 6 серпня. Ну там Олексій Гончаренко щось виступав проти його, як вже тільки не поназивали. І що він проходить іспит на те, як там Путін собі бачить, як поводяться депутати, значит, і оцю. Мобілізацію, фінальний іспит, йшов він космонавта, ночь ну, ви маючи його на увазі. Але тим не менше, а як же ж було не продовжувати? Але з іншої сторони, ну дійсно питання демобілізації конкретних термінів служби, воно ж ну десь, воно не вирішене. Ну, це не можна було просто зв'язувати воєні на одно діло продовження да мобілізації, продовження воєнного положення. Це одно. А второй вопрос демобилизации, допустим, который давно уже э, стоит на повестке дня. Э, даже он был, я больше скажу, он был, э, он еще три или четыре года назад он должен был быть проголосован. То есть вообще при мобилизационных мероприятиях это очень важно. Э, и не просто сама демобилизация как такая, Что такое демобилизация? Это демобилизация мобилизованных, то есть тех, которые были мобилизованы для выполнения определенных задач на определенный короткий период времени. Это не касается демобилизации, не касается штатного состава вооруженных сил Украины, то есть военнослужащих, которые военную стезю выбрали как профессию. Для них это демобилизация как таковая. Это, это демобилизация только, возможно, после выхода на пенсию через в определенное время, уже по, по возрасту там, или по ранению. Это, да, демобилизация или другие механизмы ухода и, и со службы. А вот демобилизовать мобилизованных, особенно принудительно мобилизованных, надо однозначно. И это абсолютно одно другому не мешает. Нельзя было свалить это все в кучу. Это другой вопрос. Его надо однозначно подымать. И надо демобилизовать мобилизованных. Почему? Люди, которые не видят себя в, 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 по военной стезе, их надо отпускать из армии. Но они не то что мешают, но, по крайней мере... Если нет определенного видения, то лучше бы их, им заняться каким-то другим, другим, другой работой. Стоять в строю должны люди мотивированные, профпригодные, те, которые видят в строю, имеется в виду, в вооруженных силах Украины. Надо поставить, но есть вопрос, чем заменить демобилизованных. Кем, вернее, заменить демобилизованных? Возможность есть такая. Сотни тысяч правоохранителей, госслужащих, которые у нас получают деньги из бюджета, значит, мотивированные э, люди. Их надо просто отобрать, пригодных и поставить в строй состав вооруженных сил Украины в режиме кнута и пряника. То есть тут оптимальный вариант. Однозначно начинать, естественно, с пряника, то есть создать определенные э, мобилизационные, вернее, определенные мотивационные э, механизмы разного уровня, начиная от соцпакета, финансовой э, помощи и так далее и тому подобное и заканчивая, допустим, тем же кнутом. Не хотите служить в вооруженных силах Украины, не имеете права э, работать в органах госслужбы. То есть у нас госслужба должна состоять только из служивших в вооруженных силах Украины. И тогда у нас не, будут, не будет полицейских, которые не могут стрелять и не могут воевать. Хотя, согласно 24 статьи закона о полиции, они первые должны стать в ряды на защиту нашей Родины, хотя бы как минимум в качестве пехоты. Вот эти механизмы надо запустить, но это совсем не связано с мобилизационным продлением мобилизации или продлением военного положения. Вот лучше бы Гончаренко вот отпустил бы эти темы, а занялся конкретно механизмами постановки в строй на всех госслужащих. Можно начать, кстати, с себя. Тоже неплохо. Я отак теж сьогодні казала, що критикуючи, пропонуйте. Пане Романе, дякую безмежно за цей ефір, за наші розмови і зустрічі. До наступного тижня в цьому форматі. Бережіть себе. На все добре. До сідання. Роман Світан, військовий експерт, лоші інструктор, полковник запасу збройних сил України та надавач нам якісних коментарів і гарного настрою. Був разом зі мною. Іриною Зловою. друзі. Дякую, що ви проводите з нами активний час. коментуєте, лайкаєте. Ви можете дивитися нас і на Західнеті, і на ютубі 24, го куди закликаємо вас принагідно підписатися на обидві наші ресурси, де ви нас не дивилися. Це дуже важливо для нас. І бережіться, побачимось та переможемо.